Они также снимались Ким Кэтролл, Сол Рубинек. Мистер Фэллоу, здравствуйте, мистер Фэллоу. Добро пожаловать. Выходите сюда. Здравствуйте, как мило, что вы приехали. Да, мы вас ждем. Пожалуйста, да. Ну, это мистер Бевердай. Очень приятно. Давай сюда. Не возражайте, мы пойдем с вами побыстрее, сядем вот на тележку и поедем, а то уже совершенно некогда. Вас ждут люди, Питер, да, это большая честь, мистер Фэллоу. Это правда же исторический момент. Вот и поехали. Мистер Фэллоу, я хотела бы воспользоваться этим моментом с вами наедине, чтобы сказать вам, как я восхищена вашей книге. Вы знаете, что сказал Ползер, когда я вас попросили назвать 3 его любимых книги? Он сказал Анна Каренина, Анна Каренина, Анна Каренина. Если он был жив и читал, он бы сказал, что любимая книга «Поданное лицо Маккоя и забытый Лэм», «Поданное лицо Маккоя и забытый Лэм», «Поданное лицо Маккоя и забытый Лэм». Я хочу сказать, вы, конечно, это слышали уже миллион раз, но действительно этот эпизод, когда мэру на голову падает звезда. Ну ладно, продолжение следует. Ох, оп-ля-ля. Мистер Фэллоу, вы приехали, пойдемте. Вот так. Прекрасно. Извините, господа, дорогу. Я веду мистера Фэллоу. Так, прекрасно. Тут собрались всякие репортеры. Композитор Дэйв Грозен. С дороги, пропустите, я веду мистера Фэллоу. Извините, мистер Фэллоу, но нам придется пройти без репортеров. Сюда, мистер Фэллоу. Как бы то ни было, нам нужно пройти через эти 3 двери, и мы будем на месте. Художник картины Ричард Зельберг. Если вы позволите мне вас процитировать, только если вы позволите, конечно. Все это, ой-ой-ой, как у нас подкашиваются ножки. Оператор Дельмаш Зигман. Так вот, мистер Фэллоу, если вы позволите мне вас же процитировать, то скажите, как Господа Бога ради, и кто Господа Бога ради. О, познакомьте, это посол. Очень приятно. Это моя жена, а это моя младшая дочь. Мистер Фэллоу, я читала вашу книгу. Прочла ее 15 раз. И на будущий год я запишусь на курс. Мы сами разберемся. Спасибо. Есть хочешь, детка? По роману Тома Волфа. Это сёмга, но, по-моему, ее не нужно трогать. Мистер Фэллоу, какая честь! Наконец-то мы с вами познакомимся. О, боже мой. Мы все немножко опаздываем. Автоскорее Майкл Крестер, даже не знаю, что сказать. Как вас зовут? Сюзан. Эй, мистер Фэллоу. Простите. Пропустите. Продюсер и режиссер фильма Брайан Де Пальма. Извините. Отойдите. Это мы снимем. Так, кое-кому нужно переодеться. Мистер Фэллоу, я вас умоляю. Ну, хорошо. Поехали. Теперь уже все контролируется, все в надежных руках, ни о чем беспокоиться. Простите, я забыл вам представить. Меня зовут Питер Фэллоу. Я писатель. Ну, это вы уже знаете. Если, конечно, вы не читали газеты и не смотрели телевизор последние несколько месяцев. А так вы обязательно знаете, кто я такой. Я гость сезона. Я герой сегодняшнего вечера, герой нынешнего времени. Я написал самую знаменитую книгу, бестселлер. Конечно, настоящий герой этого вечера сегодня с нами не присутствует, но подожди минутку, и затем я вас с ним познакомлю. А теперь давайте наслаждаться необычностью момента и вспомним цитату из другого бестселлера. Что толку человеку, если ему достанется весь мир, но при этом он потеряет свою душу? Вас ждут, мистер Фэллоу. Так вот, это как раз история о таком человеке. Вот он.